Добрый день, дорогие друзья! С вами Павел и Лариса Платонова. Съемки и подготовка этого репортажа затянулись почти на 2 недели. Но мы ведь не ищем легких путей, не правда ли? И не ходим ими. Сначала мы собирали для вас огни еврейской Хануки. А сейчас пойдем за рождественскими и новогодними елками. Но все по порядку. Сейчас в Израиле пора зимних праздников. И первым был еврейский праздник света и огней под названием Ханука. И мы перенесемся с вами в ханукальный Иерусалим по взмаху волшебной палочки. Или ты за технический прогресс? Конечно же, я за технический прогресс. А как по мне, волшебная палочка лучше? Вполне вероятно. Ханука? Это самый длинный еврейский праздник. Его празднуют 8 дней. А еще он чудесный, веселый и аппетитный. Начнем по порядку. Почему чудесный? Потому что самое главное событие этого праздника – это масляное чудо, которое сотворил, конечно же, Всевышний. Поводом для праздника послужили реальные исторические события. При правлении Александра Македонского в IV веке до нашей эры жители Иудеи могли свободно исповедовать свою религию. Великий полководец не вмешивался в религиозные дела, позволялось изучать Тору и соблюдать традиции. Но во II веке до нашей эры накал ненависти к власти греко-сирийской империи селевкидов над Иудеей достиг критической точки. И дело было вовсе не в желании иудеев обрести независимость, а в попирании иудейской религии и в жестоких гонениях. Император Антиох Эпифан IV переусердствовал всех в навязывании культа греческих богов, которым, к слову, и свою скромную персону тоже причислил. Законы Торы было запрещено соблюдать. Иудеи под страхом смертной казни, а именно так карались нарушители запрета, тайно исповедовали свою религию. Но самым страшным было то, что многие евреи прельстились все-таки чужой верой и даже выдавали своих братьев властям. Храм живого Бога в Иерусалиме был страшно осквернен. На жертвенники закалывали свиней. Был построен еще один жертвенник для языческих богов. Храм переименовали в храм Зевса Олимпийского. И в небольшом городке Мадине, недалеко от Иерусалима, вспыхнуло восстание. В истории оно именуется как «Восстание Хасмонеев». Семья братьев Маковеев возглавила его. Но важно напомнить, что евреи никогда не воевали с греками. Евреи воевали с сирийцами, которые в то время были носителями эллинской культуры. И победа увенчалась освобождением от язычников Иерусалима, Иерусалимского храма. Оскверненный храм был, наконец, очищен. И название праздника Ханука как раз означает не что иное, как освящение. Когда освободили храм, масла для светильников не оказалось. Все масло в храме было осквернено и, соответственно, ритуально нечисто. Но все же был найден закопанным в землю один горшочек с маслом, которого могло хватить лишь на 1 ночь горения семисвечника миноры. И, о чудо, масло не иссякало в течение 8 дней. Этого времени хватило для приготовления нового ритуально чистого масла. Кому знакома история Ветхого Завета или Танаха, наверняка вспомнит, как не иссякало масло у вдовы, когда она по велению пророка Илии разливала масло из почти пустого кувшинчика в многочисленные сосуды. Так вот, в память о 8-дневном чуде мудрецы того поколения постановили, что каждый год эти 8 дней будут днями праздника, и в каждую ночь в эти дни евреи будут зажигать светильники у входа в дом. А самое главное чудо в том, что в результате победы те евреи, которые отвернулись от Всевышнего, вернулись к религии своих отцов. Как среди огромного количества масла, не уничтоженного врагами, но оскверненного ими, все-таки нашелся маленький кувшинчик ритуально чистого масла в глубине души каждого еврея. Каким бы он деяниями не осквернил себя, как бы низко он ни пал, не опустился, все-таки теплится искры веры во Всевышнего. И это залог того, что каждый еврей имеет возможность вернуться на путь Торы. И все это повод для веселья, не правда ли? Веселятся и взрослые дети. На одной из улиц города мы услышали трио Амира Шрайбера, исполняющее популярные израильские песни по приглашению мэрии Иерусалима в рамках празднования Хануки. מבקשים לקטוף את הירח, לכן לפה בית עובר וגן פורח, ילדים בבית עוד יעשו שמח, אבל
siga, tomate siga, siga, הכל לך אני siga, תרד לך אני siga, איך פתאום כל כך גדול, הכל כך אותה, איך פתאום כל כך הכל כך אותה. איזה כיף. Прямо в центре Иерусалима мы услышали маленькую ночную серенаду Моцарта и поспешили на звуки этого популярнейшего произведения. Как выяснили позже, его исполнял струнный квартет музыкантов Израильской филармонии, приглашенный выступать прямо на улицах города мэрии Иерусалима в рамках празднования Хануки. Сейчас вы слышите ханукальный гимн «Маос Цур», прославляющий Всевышнего, могучая твердыня спасения моего. Тебя подобает восхвалять. Гимн поют каждый из 8 дней Хануки после зажжения свечей. Мы с удовольствием послушали традиционные ханукальные песни в исполнении этого замечательного квартета. Ну, конечно же, как и всякий праздник, Ханука имеет свои обычаи. Важный – это возжигание свечей. Светильники такие называются ханукия, от названия праздника Ханука, то есть освещение. Вот за мной вы видите прекрасную ханукию. На 8 дней ведь хватило такого масла. И свечи не зажигаются все сразу, а с каждым днем возжигаются на одну свечу больше.
мне скажете, так здесь же 9 подсвечников, а не 8. И будете совершенно правы. Свечи не зажигают просто так. Для этого есть специальная, вот эта 9-я свеча, она называется шамаш. Что значит слуга? Шамаш располагается посередине, чуть выше остальных. Свет ханукальных свечей священен. По улицам, в синагогах, в домах Израиля всю праздничную неделю зажигают вот такие светильники. Израильские пекарни в эти ханукальные дни наполнены всевозможными красочными и аппетитными пончиками. Суфгания – так называется этот пончик. Классический пончик с вареньем посередине и посыпан сахарной пудрой. Дети и взрослые не могут перед ним устоять. Мы тоже в их числе. Последние годы израильские кондитеры превратили изготовление пончиков в высокое искусство. Посмотрите на этот полет безудержной пекарской фантазии. Каждый год мы приходим сюда, чтобы полюбоваться на эту красоту и изобилие. Нет, мы приходим сюда, чтобы купить это и съесть. Вот поэтому этот праздник еще и очень аппетитный. А это еще один из символов праздника – игрушка савивон, что в переводе с иврита означает крутилка или юла. По преданиям, с савивоном дети играли во время гонений, когда отцы и братья тайно читали священные тексты, и в случае приближения врагов дети начинали активно играть и шуметь. А где же обещанные ханукальные огни, спросите вы? А за огнями мы вернулись на следующий день вечером, ведь зажигает их именно вечернее время. Самое лучшее место для этой цели – еврейский квартал старого города Иерусалима.
Смысл заповеди зажигания ханукальных свечей заключается в том, чтобы распространять весть о чуде, о победе света над мраком, о победе духовного над материальным. А чтобы как можно больше людей стали свидетелями, свечи зажигаются вечером у входной двери или окна, обращенных на общественную территорию, чтобы все видели горящие огни. Так установили мудрецы. Свет Хануки запрещен для любого бытового, хозяйственного и практического использования. Именно поэтому на многих светильниках начертаны слова на иврите «Свечи эти святы». С каждым днем праздника Ханукия отвоевывает у тьмы все больше и больше пространства. Начиная со второго дня Хануки число свечей возрастает. Во второй день 2, в третий 3 и так далее, вплоть до кульминации на 8-й день, когда горят все свечи. Перед возжиганием ханукальных свечей поется особая молитва. Когда весь еврейский народ празднует Хануку, появляются в Израиле и рождественские елки. Вы готовы и дальше путешествовать с нами по Иерусалиму? Если да, то вперед к праздничным елкам! А вот и первая иерусалимская елка на нашем пути. А на самом деле это иерусалимская сосна. И она особенно хорошо переносит знойный, жаркий ближневосточный климат. В Крыму у нас тоже продавали на Новый год именно сосны. Папа приносил сосну, она стояла какое-то время на балконе, и я очень любила этот момент. Каждый год и в Израиле мы наряжаем домашнюю елку. Мы продолжаем этот обычай детства, связанный с самым волшебным праздником, с некой тайной, тягуче-радостным ожиданием и воспоминаниями. Поход за игрушками в детский мир. Помню, удачей было купить сосульку и шары, особенно большие. А елка на балконе, представляешь, еловый запах по всему дому. А расстройство до слез из-за разбитых по неосторожности стеклянных игрушек. Все ведь было стеклянным. Игрушечный Дед Мороз со своей Снегурочкой доставался прямо из коробок, а гирлянды, мишура. Елочка, зажгись! И елочка зажигалась. А какое впечатление во все времена производила елка на детей? Возбуждение, радость, восторг! Смотрите, какую чудесную молоденькую сосенку мы нашли в одном из парков Иерусалима в поисках за новогодними елками. Она, конечно, не рождественская, не новогодняя, но очень красивая. Классно, вот вы нарядите ее. Но превращение ели в так любимое и рождественское новогоднее дерево прошло достаточно серьезный путь. Когда же в России появились первые елки? Ну, практически всем известный факт, что первым был Петр I. Он проводил календарную реформу в декабре 1699 года и издал особый указ о праздновании Нового года. С
1 сентября празднование переносилось на 1 января, а также предписывалось пускать ракеты, зажигать огни и украшать столицу хвоей. Вот отсюда и берет начало появления в России елок и сосен к Новому году. Еще не к Рождеству. Ну, этот обычай не пошел поначалу. И практически со смертью царя он исчез. Но вот питейные заведения еще долгое время перед Новым годом продолжали украшаться. Как думаешь, чем? Елками. Совершенно верно. И по этим елкам опознавались кабаки. Деревья стояли там целый год, а накануне нового старые елки заменялись другими новыми. Этот обычай продержался довольно-таки долго. И существовало выражение «идти под елку», что тогда означало попросту поход в кабак. Вот так. Или более культурный ресторан. Большинство жителей Иерусалима знает о елке у здания Имки. Имка – это аббревиатура названия Христианской молодежной ассоциации. Мы идем туда. Наш рассказ о рождественской и новогодней елке мы продолжим здесь, именно у елочки. Как рождественское дерево, елку впервые в России стали украшать в домах петербургских немцев. Почему немцев? Именно у древних германцев, у первых, ель особо была почитаема как символ неумирающей природы. Она стала сначала новогодним, а уж после и рождественским символом. Поэтому у немцев. Вот какая интересная история. А первая в России елка была устроена в городе Москве в 1818 году. Инициативу проявила великая княгиня Александра Федоровна. А через 10 лет, уже будучи императрицей, Александра Федоровна организовала первый праздник детской елки в собственном дворце для 5 своих детей и племянниц. А пригласили также и детей некоторых придворных. Это был настоящий детский праздник. Маленькие елочки поставили на нескольких столах, украсили конфетками, золочеными яблочками, орешками. А под елками детей ждали подарки. Игрушки, платья, фарфоровые вещицы и другие. Их раздавала сама хозяйка. Праздник длился всего лишь 1 час. И это был первый праздник детской елки в России. И с тех пор, по примеру царской семьи, елку на Рождество стали устанавливать в домах высшей петербургской знати. В середине 40-х годов 19 века произошел аж елочный бум, сплошной ажиотаж. И началось стремительное освоение рождественской елки. А еще, поскольку человек на малом не останавливается, то вскоре вместо традиционных елочек на столах стали появляться большие деревья. Особенно ценились высокие, до потолка ели, широкие и густые, с крепкой и свежей хвоей. И переместилась елка со стола в середину комнаты и стала центром торжества. Конечно, были и противники елочных забав, и антиелочные кампании в прессе. Серьезным противником выступал и Синод Российской Православной Церкви. А в 1915 году в ходе антинемецкой кампании вышел даже запрет Николая II при активной поддержке Синода на празднование вражеской немецкой традиции. А вот один из самых ярких символов советского Нового года – мандарины. Это мандариновое дерево, которых в Израиле очень много, и они украшают многие города Израиля. А я хочу вспомнить Владимира Ильича Ленина в связи как раз-таки с елкой. Дедушку Ленина? А какая связь? Ленин елку очень любил и отменил запрет Николая II. И сам лично он устраивал елки для детей в Сокольниках. И я не могу не рассказать очень интересный факт, касающийся Ильича и праздничной елки. В 1919 году это было, тогда, когда он ехал на новогодний праздник. И вот его машину остановили
известная налетчики в Москве. Вождя не узнали, вытащили его из машины, приставили браунинг к виску, отняли деньги, отняли документы. Охранники боялись пошевельнуться, чтобы, не дай бог, что-то с Ильичом не случилось. Но Владимир Ильич, пережив серьезный стресс, на елку все-таки поехал. После смерти вождя при Сталине елке не поздоровилось. И в 1929 году обычай украшать елку объявили антисоветским. Но в 1935 году елку все же реабилитировали. И хотя все еще слегка побаивались этого указа, все же в Харькове такую елку нарядили. А в 1937 году огни 15-метровой советской елки зажглись в колонном зале Дома Союзов. А про Рождество уже и не вспоминали, потому что акценты все были смещены на празднование Нового года. Наши родители появились на свет только через несколько лет после этого события. Для большинства детей, выросших в Советском Союзе, елка – это символ Нового года. А в Израиле на площадях, перед храмами наряжают, конечно же, рождественские елки. Но новогодние елки все еще украшают дома евреев и репатриантов из стран бывшего Советского Союза, где продолжается и передается детям традиция празднования Нового года. Арабы-христиане также празднуют и Рождество, и Новый год. И если лет 20 назад израильтяне о празднике Новый год и слышать не хотели, то в последние годы мы все чаще слышим от израильтян про праздник Новый год. Новый год! Именно так на иврите его и называют. За новогодним настроением мы идем вот в такие магазинчики с елочными украшениями. Подобные магазинчики можно увидеть в городах Израиля, где есть христианские общины. Там же наряжают и рождественские елки. Это Иерусалим, Назарет, Хайфа, Яфа и другие города. Конечно, если сравнить количество ханукальных и елочных огней, то число будет не в пользу последних. Но это и понятно. В Израиле всего 2% христиан. А для верующего еврея елка, пришедшая из другой религии, традиция чуждая и ненужная. А Новый год? Ну празднуйте, если хотите, только этот день рабочий. У нас в Израиле есть и Ханука, и Рождество, и Новый год. Дорогие друзья, с вами были Павел и Лариса Платонова. Мы поздравляем всех тех наших подписчиков, кто празднует Рождество 25 декабря.
Подписывайтесь на наш канал и жмите на колокольчик, чтобы получать оповещения о новых видео. Пишите комментарии, ставьте лайки и становитесь нашими спонсорами. А самое главное, оставайтесь с нами. Благодарим тех, кто уже оформил спонсорскую подписку на наш канал. Всем отличного настроения и крепкого здоровья. Будьте счастливы и благополучны. До новых встреч!